Вопрос зала. Кто-нибудь из вас задумался, какие стуки бывают? В голове. В сердце. Мы задумывались вот тоже о двух видах. Стук в дверь и о стуке в сердце. Виктор Цой тоже подумал о таком вопросе. Внимание! Группа «Кино», песня «Стук». Может сердце, может стук в дверь. И когда я обернусь на дорогу, я скажу одно лишь слово, верь. Но странный стук.